Так вот, лучше нашего канала вы не найдете канала, просто я вам отвечаю. У нас настолько годный контент. Вы просто, когда увидите хотя бы один наш ролик, вы просто будете в шоке, я вам отвечаю. Поэтому, ну, здесь... Вы видели вообще хотя бы один раз? Блять, споткнулся. Вы увидели хотя бы один наш ролик? А, нет, вы не видели, мы же еще ничего не выкладывали. Ну, короче, вы увидите, будете в шоке, потому что у нас самый лучший контент, я вам отвечаю. Не спрашивайте, почему я иду по полю из какого-то леса. Просто, ну, вот так вот получилось. Да. И, кстати, это кто такие? Офигеть. Здорово, братан. Да. Помнишь, вчера брал с тобой надо? Точно, ты же мне 500 кубков слил, вот. Какие 500 кубков? Все нормально было. Ты чё, офигел? О. Вы что, дебилы, делаете? Замечательно, поразительно, гениально. Братан, с тобой все хорошо? Аманов, ой, Посолов продакшн, алкаш деревец. Злость наша, паль ваша, Паша, семя и мое делит каша. Эй, респект пацанам, это важно. Злость наша, паль Паша, семя и мое делит каша. Эй, респект пацанам, это важно. Злость наша, паль Паша, семя и мое делит кашу. Эй, респект пацанам, это важно. Да, я волк, застелил на бетон, а ты лишь брок, застилаешь постель за собой. Ой, ай, вай, кай, запоминай. Beat on the beat, what I see you are downbeat, эй, экстра бит. Мой стиль свистит, он тебя не простит, он тебя не попросит и тебя не простит. Это наша банда, мы дадим тебе въебало. Тебе, сука, будет мало, будет больно, будет мало. Тебе будет очень мало. Злость наша, паль Паша, семя и мое делит кашу. Эй, респект пацанам,